그분이 기록에는 그냥 그 리미트, 커트라인으로 적고 저를 합격시켜 줬습니다. И тогда он написал мне на экзаменационном билете, что лимит я прошел. 예, 저는 이러한 기적을 체험을 했고, И то есть я смог сделать первый шаг к своей заветной профессии летчика. 또 막상 비행 훈련을 들어갔는데 비행 훈련 중에 비행 멀미를 너무 심하게 했습니다. И вот когда я вот уже начал участвовать в этой подготовке, оказалось, что у меня я не физически не подготовлен, меня очень сильно укачивает. 당연히 신체 부적격으로 초반에 바로 탈퇴해야 되는데 그때 담당 교관님이 저를 끝까지 기다려주고 도와주셔서 9번 토하고 10번째 괜찮아서 비행 훈련에 잘 합격했습니다. То есть по таким результатам я тоже вообще даже не мог даже не поступить, попасть на учебу, но экзаменатор, он то есть пошел мне навстречу, он был очень терпелив, он дождался, пока на 10-й раз я остановлюсь, приду себя и поставил мне зачет. 저는 이런 하나님의 은혜를 그때부터 체험했기 때문에 정말 하나님의 뜻대로 정말 잘 살아야 되겠다 그런 생각을 했습니다. В такие минуты мне пришла мысль, действительно нужно жить хорошо и правильно по воле Божьей. 그러나 여러분 사람은 망각의 동물이죠. Но вы знаете, что человек забывает хорошее. 저는 그런 하나님의 은혜를 잊고 그냥 또 세상과 적절히 타협하는 그러한 뜨뜻미지근한 생활을 계속 했습니다. И я вот стал потихоньку забывать Божью милость и стал вести двойную жизнь. 그렇게 세월이 지나고 결혼을 하고 Прошло так некоторое время, я женился. 어느 날 갑자기 제 아내가 그 둘째 아이를 임신했을 때 그 혈소판 감소증이라는 그런 혈액 질환, 희귀병을 발병이 됐습니다. И тогда, когда моя жена была беременна вторым ребенком, у нее обнаружили болезнь, то есть у нее понизился уровень тромбоцитов в крови. 이 병은 지혈이 안 돼서 사망할 수 있는 굉장히 심각한 질환입니다. То есть это болезнь неизлечимая, и она приводит к смерти, к летательному исходу. 그 아내의 투병과 저의 간병 생활은 약 10년이 넘게 И вот да, проживая вот такую трудную жизнь, я ухаживал за женой в течение 10 лет. 예, 그런 고난의 생활 가운데 제가 하나님께 정말 간절히 고백을 했습니다. И вот в такой трудной и длительной борьбе я вот исповедовался Господу. 하나님 저를 이 어려운 상황에서 건져 주십시오. Господь, вытащи меня из этого трудного состояния положения. 정말 건져 주시면 하나님의 사명자로 정말 열심히 하나님을 위해 복음 위해 살겠습니다. 그렇게 기도하였습니다. Я молился и говорил: Господь, если ты меня вытащишь из этого положения, я буду миссионером, да, и буду распространять Твое Слово в Евангелии. 하나님께서는 빠른 시일 내에 응답을 해주셔서 병원 생활하지 않고 저희 집사람은 일상생활을 하게 되었습니다. Но Бог быстро ответил на мою молитву, да и моя жена поправилась, то есть она смогла вернуться к повседневной жизни. 그때부터 저희 가정은 정말 하나님의 뜻대로 하나님의 뜻을 구하며 그렇게 살기 시작을 했습니다. И с того момента наша семья стала искать волю Божию и стала жить по воле Божией. 이렇게 해서 저희 가정의 고난은 끝난 줄 알았습니다. Но я думала, что на этом наши страдания закончены. 저는 군 생활 13년을 마치고 Я вот закончил 13-летнюю жизнь военного 대한항공에 입사해서 민항 생활을 시작하게 되었습니다. и поступил в компанию Korea Airlines в качестве воздушного пилота, да? 하나님께서는 저는 그 대한항공에서 해외 장거리 비행을 다닐 때 И то есть, и когда я вылетал в рейс международный рейс, 세계 여러 나라와 여러 사람들과 문화를 보게 하시고 то есть Господь давал мне возможность встречаться с людьми и культурами разных народностей, 땅 끝까지 복음을 전하고 и я мог преподавать, распространять слово до края земли, 해외 선교를 하고 то есть мог миссионировать за границей. 또 항공 선교사로 일할 수 있는 것에는 비전을 품게 하셨습니다. И Бог мне дал видение, чтобы я работал миссионером вот именно в зарубежных рейсах, да? 민항에서 부기장 생활을 약 10년 정도를 하게 되면 Вот, например, если ты работаешь в должности заместителя командира воздушного судна в течение 10 лет, 이제 기장으로 승격을 하게 됩니다. потом ты можешь подняться до должности командира воздушного судна. 저에게도 기장 승격에 10년차 부기장으로 기장 승격의 기회가 왔습니다. И у меня был такой шанс, да, возможность дослужиться вот до этого звания. 그러나 최종 비행 훈련 과정에서 Но на последнем вот у меня тренировочных испытаниях
그 생각지 못한 그런 난관에 부딪히면서 크게 좌절하고 낙심하고 있었습니다. То есть я столкнулся с такой проблемой, которую даже я не мог предположить. И, конечно, опять упал духом. 그런 중에 하나님께서 저를 에어부산으로 이직할 수 있는 기회를 주셨습니다. И Бог мне дал шанс перейти в авиакомпанию Air Busan. 제가 에어부산에 와서 그때 이제 부산으로 저희 가족이 전부 오게 되었습니다. И когда я перешел в авиакомпанию Air Busan, то вся моя семья переехала в Бусан. 그 쉽지 않은 결정이었습니다. Это было очень легкое решение. 그러나 하나님의 어떤 공감과 믿음을 가지고 왔습니다. Но Господь ответил мне да, на мою молитву. 이곳에 와서 다시 기장승격을 훈련을 다시 받게 되었습니다. И я опять начал тренироваться в качестве командира, да, воздушного судна уже. 근데 제가 느껴지는 그 힘듦은 약 두세 배 더 힘들었던 것 같습니다. Ну вот я ощутил на себе, что это время было в 2 раза сложнее обычного. 그래서 저는 그때 또 기도하였습니다. И я опять молился Господу. 하나님 저를 이 기장승격을 이곳에서 정말 순적하게 시켜주시면 Господь, если ты позволишь мне дослужиться до звания командира воздушного судна, 이 황무한 이곳에 하나님이 기뻐하실 신회를 만들겠습니다. то есть я на этом пустом месте, да, открою и создам общество верующих. 예, 저도 모르게 이렇게 기도를 하였고 Я сам не знаю, да, почему, вот так почему-то молился. 기장승격을 성공적으로 하고 정말 많은 눈물을 흘렸습니다. И очень пролил много слез по этому поводу. 우리가 이런 고난과 좌절에 있을 때, 고난과 좌절 가운데 있을 때, Когда мы находимся в угнетении, да, или вот в отчаянии, в таких. 우리가 하나님께 기도하고 하나님의 온전한 뜻을 구하는 것이 То есть, когда мы молимся Господу, да, и когда вот ищем волю Бога, 정말 중요하고 это очень важно для нас. 결국 하나님께서는 선하심으로 역사하신다는 그 귀중한 체험을 했습니다. И Господь говорит, что Он в такие минуты Он ведет свою работу. 여러분 사명이라는 것이 꼭 특정한 사람에 있다고 생각하십니까? Вы думаете, что ваша миссия предназначена какому-то конкретному человеку? 여기 목사님 같은 분한테만 사명이 있는 건가요? То есть вы думаете, что это предназначение только такому человеку, как пастор? 저는 하나님께서 우리를 이 세상에 보낼 때는 크든지 작든지 Я вот считаю, что когда Бог посылает нас в этот мир, да, будет ли у нас миссия большая или маленькая, 주님의 자녀로 살아가는 가운데 то есть мы, проживая чадо Божие, 주님의 복음을 전할 그런 사명이 다 조금씩은 있다고 то есть у 생각합니다. каждого у нас есть хоть маленькая такая миссия проповедовать, благовествовать Слово Божье. 그것이 크게 나타나든지 적게 Она 나타나든지 может проявляться как в больших масштабах, так и в маленьких. 복음을 전하는 일과 관계가 반드시 있어야 됩니다. То есть обязательно у нас должна быть такое предназначение, чтобы мы благовествовали Слово. 이것은 여러분들이 모든 나의 상황과 처지를 봐서는 되지 않습니다. То есть мы не должны, то есть нельзя нам смотреть на свою ситуацию, да, на положение, условия в этих случаях. 하나님께 나를 맡기고 하나님의 온전한 뜻을 구할 때 하나님께서 인도해 주시는 것입니다. То есть нужно все положить на Бога и вот искать Его волю. 저는 에어부산 신회가 하나님께서 미리 다 예비해 놓으신 것이라 생각합니다. И я считаю, что Господь уже все приготовил, вот это все действия, да, уже в авиакомпании Air Busan. 무슨 일을 하든지 여러분들이 믿음으로 달려간다고 하면서도 Что бы вы ни делали, вы с верой должны идти. 때로는 좌절하고 낙심하고 Порой нам бывает, мы в отчаянии, в отчуждении, да, в трудностях. 이것이 나와 하나님이 지금 나와 함께 하시는 건가? 이것이 맞는 건가? То есть мы иногда сомневаемся, мы правильно ли поступаем, а с нами ли сейчас Бог. 의심이 되고 힘들 때가 참 많습니다. Бывают такие многие моменты, когда мы сомневаемся. 저는 이럴 때마다 제가 찬송 드리고 말씀으로 힘을 얻는 것이 있습니다. И в таких минутах я всегда пою псалом. 찬송가 545장입니다. Это Псалом 545. 이 눈에 아무 증거 아니 되어도 믿음만을 가지고서 늘 걸으며 이 귀에 아무 소리 아니 들려도 하나님의 약속 위에 서리라. 아멘. То есть говорится, да, что в тяжелой реальности, где не видно просвета и нет доказательств, я обретаю силы и бегу вперед. То есть если я не увижу доказательств, я всегда буду ходить с верой, и если я ничего не буду слышать, это будет звук Божьего обещания. 또 히브리서 11장 1절 말씀입니다. Давайте посмотрим к Евреям 11:1. 믿음은 바라는 것들의 실상이요 Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. 보이지 않는 것들의 증거니 А без веры угодить Богу невозможно.
믿음은 말씀처럼 실상이 아니고 바라는 것입니다. Ибо надобно, чтобы приходящий Бог веровал, что Он есть. 또 당장 눈앞에 보이지 않는 것이라고 나와 있습니다. То есть, что Он есть. 또 6절 말씀입니다. И вот 6, да, вот стих. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 하지 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시니심을 믿어야 Евреям 할지니라. 11:6, да? А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Аминь. 예, 말씀에서 같이 하나님께서는 우리의 믿음으로 기뻐하신다고 하십니다. Бог говорит, что Он в вере радуется, чтобы мы в вере, да, были. 여러분 신앙생활하는 중에 여러분들이 아 이제 이만하면 됐지 이동안 내가 참 많은 것을 했지 이만하면 됐지 이런 생각을 하십니까? То есть, когда вы проживаете верующую жизнь, вы говорите, ой, мне нужно на этом остановиться, достаточно вот мне вот такой деятельности, да? 우리는 하나님 앞에 서는 그날까지 절대 안주하면 안 됩니다. То есть мы не должны жить перед Богом спокойной верующей жизнью. 예, 믿음의 경주를 하셔야 됩니다. То есть мы должны быть до конца быть, да? 오늘의 본문 말씀을 다시 한번 여러분들과 함께 한번 합독하겠습니다. Давайте еще раз посмотрим сегодняшнее слово. 내가 이미 얻었다 함도 아니요 Сегодня Филиппийцам 3:12, да? 온전히 이루었다 함도 아니라 Говорю так не потому, что я уже достиг или усовершился, 내가 오직 예수 그리스도께 잡힌 바 된 그것을 잡으려고 달려간다. но стремлюсь ли достигну ли я, как достиг меня Христос Иисус. 여러분들 이 말씀을 항상 기억하시며 하나님이 주시는 그 믿음과 그 뜻대로 믿음의 경주를 하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы все напомнили эти слова, и каждый со своей позиции жил с верой по воле Бога. 감사합니다. Благодарю вас. Спасибо за встречу. Еще раз мы давайте мы поем.